Нашли на чердаке два вот таких чугунка небольших. Продырявили их. Вот покрасили одним слоем пока. Будут горшочки. Прикольно так. Быстро когда. Вы помните или не помните, у меня было два бродера. Один такой маленький, один такой длинненький. Видите, теперь он не длинненький, теперь он коротенький. Я его переделала. Я его просто укоротила. Маленький, чтобы на него поставить вот этот. Они, чтобы стояли друг на друге и были одинакового размера. А то он не туда, не сюда, он был не. Я хотела этот поставить вот на этот, а у меня с размерами не вышло. Я длину померила, а ширину забыла. Поэтому ставить вот на этот. Ничего страшного. Вот они уже большие, их надо пересаживать. Им тут тесно. Что у меня вышло в итоге. Уже оперились. Криво-косо, но вышло. Я посечнула, поэтому все пошло не по плану. Ну а так все прекрасно. Покажу, как она внутри. Вот так. Осваиваются пока. А у нас субботник. Убираемся, разбираемся, жгем, наводим красоту и порядок. Место. Наших птичек я уже расселила вот по таким клеткам. Они уже большие, им почти месяц. Набор рыбака. Термос с чаем, червяки, удочка, ведро. Я пью чай и иду на рыбалку. Закинула. Сижу, жду. Время 5 утра. Когда будет клевать. А вон там лебеди плавают. Помощница пришла. Роща. Беременная. Мур. Первый раз сегодня встала в 5 утра и пошла рыбу ловить. Правда, походу она тут не клюет. Может, рано еще. Ходит, ходит вокруг меня кругами, как будто я сейчас рыбу наловлю целое ведро. Ходит и орет. Мур. Походу без рыбы. Ну нет, я уже и место локации поменяла. Оттуда вот сюда перешла. Но не клюет здесь рыба. Не знаю почему. Рыба клюю, рыба клюю. Хоть бы одну поймать кошкам на закуску. Это холодно стоять. Карпики. Ножки завязаны. То ли на жарение, то ли на копчение. Пока еще не решили. Такая красота. Сосиски в тесте. Сегодня, кстати, праздник. 1 мая. Всех с праздником. У нас уже коптится рыбка. Мир. Пришла ее проверить. Мне неудобно будет сейчас снимать. Вот, так что вот начало начато. Ребят, запах обалденный. Надеюсь, и вкус тоже. Теперь стою, думаю, готовы лички. Единственное, не засняла процесс приготовления, но думаю, будет вкуснее получилось. Ужин. Что-то придумываю вкусненько. Вот сюда кладу сырок, заворачиваю, и получается вот такие рулетики. Хотела пожарить на сковородке курицу на костре. Потом передумала, теперь жарю на шампурах. Может, сегодня стены сделаю в курятнике. Тут разваленная стена была. Теперь у них такая
Красота. Сказал, без рыбы домой не приходить. Вот поймала. Первая рыбка моя в этом году. В коробке. Утята. Здесь мускусные и фавориты. 5 таких, 5 таких. Пельмешки в горшочке. Первый раз делал такое блюдо. Ну, надеюсь, будет вкусно. Вышла порыбачить. Там еще жареные шампиньоны. Начинается дождик мелкий. Кошмар какой-то. Не дает рыбку плавить. Самодельная коптилка из кастрюли. Пробуем новый вариант копчения. Закоптили рыбку. Скумбрия копченая. В новой коптилке получилось. Очень вкусно. Вот хочу показать, как получилось. О, вся прокоптилась. Ну, купили картошку для посадки. Не знаю, тут сколько? 5 ведер, что ли. Вот. Опять коптили. Есть и крупные, и мелкие. И на этот раз коптили селедку. Вот будем пробовать. А еще но запах обалденный. Брагу. Самый простой способ. Вода, дрожжи и сахар. Вот. Первая бутылочка уже стоит. Сейчас пошел. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.
see it,